Всех зрителей приветствует Вести.ру, программа о самых ярких событиях в мире науки, прогресса и техники. С вами я, Алена Киньшина. Здравствуйте. Дети, которые просыпаются стариками. Что за эпидемия охватывает планету? Мечта – это сделать пластическую операцию и стоять в подвенечном платье, быть самой красивой невестой. Прогирия – болезнь или проклятие нового тысячелетия? К Земле приближается астероид в полкилометра. Столкновение принесет цунами и землетрясение, что показывает расчет астрономов. Зачем мы машины пустили в грязь? Битва внедорожников под Рязанью. У нас утонуло 2 машины полностью. У нас было уже 5 экипажей. Кто выжил в сумасшедшей гонке? И Анна Курникова завелась и разозлилась на толстяков. Let's go! Чем экс-теннисистка доводит мужчин до инфаркта? Итак, возможно, что ученые нашли лекарство от старости. Панацея таилась в банальной микстуре от кашля. Специалисты уверяют, извлеченное вещество тормозит процессы старения. Кроме того, оно может помочь детям, внезапно ставшими стариками. Это загадочная болезнь, над которой вот уже который год бьются генетики со всего мира. Все подробности у Елены Наумовой. Его настоящего имени так никто и не узнал, зато диагноз стал известен миллионам пользователей Ютьюба. Японец под ником Цимфакис страдает прогиреей, синдромом преждевременного старения. Таких, как он, во всем мире около 80 человек, но и это уже много. Если раньше прогирея встречалась у одного младенца на 8 миллионов, то сегодня уже у 2. Кате из Нового Уренгоя 16. Правда, в компании ровесников ее обычно принимают за чью-то маму или учителя. Стремительно стареть она начала еще в младенчестве. Тогда врачи говорили, девочка не проживет и 10 лет. 1 год для ее организма проходит как 15. Сегодня Катя действительно выглядит как бабушка, но в ней самой нет ничего взрослого. Мечта – это сделать пластическую операцию и стоять в подвенечном платье, быть самой красивой невестой. Помочь Кате и ей подобным пытаются ученые со всего мира. Им уже удалось выяснить причину детской старости в мутации гена. Мутация – это какое-то изменение в хромосоме. Вот там какое-то изменение происходит, которое приводит к тому, что хромосомы очень быстро укорачиваются. А укорачивание хромосом – это и есть старение. Но как изменить генетический код человека? Сейчас больные прогиреей умирают подростками от старости, то есть от тех болезней, которые характерны только во взрослом возрасте, например, от сердечных приступов. Прогирея поражает и молодых людей от 20 до 30 лет. Тех, кому, казалось бы, до старости еще далеко. Но болезнь неумолима. У них появляются морщины, седые волосы. И буквально за 5 лет эти люди становятся стариками. Молодым старикам помогут отхаркивающие препараты. Сегодня ими лечатся от бронхита и астмы. Это неожиданное открытие британских ученых. Они предположили, что если в клетках быстро постаревших людей концентрация кислорода превышена в 5 раз, то привести ее в норму может окислитель. Ацетилцистеин, вообще говоря, это отхаркивающее средство, которое употребляется в очень специальных случаях. И мне трудно себе представить, как оно может предотвращать старение. Между тем, в лабораторных условиях вещество ацетилцистеин сработало. Лекарства добавили в культуру клеток, и показатели кислорода там уменьшились. Выяснилось, что окислитель способствует выработке в клетках глутатиона, вещества, которое борется со старением организма. Правда, клинические исследования пока не могут начать, потому что пациентов в мире очень мало. Поэтому сейчас в лаборатории ищут тех, на ком бы удалось проверить открытие. В любом случае, если больным прогиреей удастся помочь, то замедлить процессы старения получится и у здоровых людей. Елена Наумова, Алла Шутий. Вести. К нашей планете приближается астероид диаметром в полкилометра. За ним следят специалисты из НАСА. Космический объект за 4 дня обогнет земной шар на расстоянии в 300 тысяч километров. Если бы иноземное тело задело Землю, это бы вызвало сильное землетрясение и цунами высотой в 22 метра. Но в НАСА уверяет, столкновение не произойдет. На самом коротком расстоянии от нас астероид окажется в 15:00 по московскому времени. Вот, правда, разглядеть его невооруженным глазом не удастся, нужен специальный рефлектор. Ровно через 3 минуты мы покажем битву внедорожников. Это будет живой материал, без комментариев. Здесь они просто не нужны. Также я расскажу, чем Анна Курникова доводит людей до сердечного приступа и почему Твиттер так ее поддерживает. Все это будет в конце выпуска. Ну а сейчас
Сейчас о будущем интернета. Сайты, какие мы их знаем сегодня, могут скоро исчезнуть. Больше не нужно будет прокручивать колесом мышки, чтобы попасть вниз портала. Новая веб-страница приноровится к экрану пользователя и сама выберет оптимальный вариант для просмотра. Но как скоро это может случиться, узнал Алексей Коваль. Привычное и незаменимое колесико мышки наматывает свои последние круги. В этом почти уверен создатель веб-стандартов и технический директор оперы Håkon Vium Lie. Норвежский программист хочет навсегда избавить сайты от скролл-баров. По его мнению, полоса прокрутки – это пережиток прошлого, и пора перелистнуть новую страницу веб-дизайна. Тем более, что сделать теперь это можно в прямом смысле слова. Мы можем использовать это на планшетниках, мы можем использовать это на мониторах. Это идеально подойдет для чтения журналов и газет. Больше никаких прокруток вверх-вниз. Страница должна занимать весь дисплей. А если веб-содержимое больше одного экрана, то просматривать его можно будет, листая веб-страницы, как книгу. По словам Ли, это историческая справедливость. Раньше люди тоже использовали длинные свитки. Потом появились книги. Пришло время свернуть и веб-свитки. Логика понятна. Это все возвращение к неким естественным, базовым вещам. То есть страница так страница, которую можно перелистывать. Да, действительно, наверное, это удобнее. Но другой вопрос, сколько будет проходить привыкание. Впрочем, судя по всему, привыкать к чему-то новому все равно придется. Ведь это уже далеко не первая попытка переформатировать веб-страницу. Все больше пользователей выходит в интернет с помощью мобильных устройств, и программисты вынуждены адаптировать сайты под маленькие экраны. Не так давно в сети появились отзывчивые сайты. Гибкая сетка верстки страницы запрашивает у браузера размер его окна и автоматически подстраивается. Так что, сдвигая границы окна, вместо скроллов получаешь другой формат текста и изображений. Как эксперимент сейчас выглядит интересно, но, скорее всего, все-таки сайты будут выглядеть по-разному для мобильного устройства и для десктопного приложения. На десктопе пользователям привычнее пользоваться теми инструментами, которые уже есть. И все же колесо осталось крутиться недолго. Даже один из лидеров компьютерных инноваций, компания Apple, перешла на новый серфинг по браузеру. Тачпад на ноутбуках теперь выполняет функцию тачскрина. Так что крутить страницы приходится в противоположную сторону. Может, конечно, пока и неудобно, но, зная Apple, это только пока. Алексей Коваль, Анжела Маркелова и Андрей Матигин. Вести. Далее порция не менее интересных новостей. Коротко. iPhone 4s совершает звонки за владельца. Правда, это не новая функция, а очередная проблема для тысяч пользователей нового гаджета. Для борьбы с ней Apple выпустит новое обновление. Dreamliner совершил экстренную посадку в Японии. Из-за неполадок шасси новейший Boeing 787 сумел приземлиться только со второго захода. Теперь лайнер должен пройти тщательную техническую проверку. Наука 2.0 стала доступна и в Латвии. Телеканал об инновациях и прогрессе первыми оценили жители Риги. Для балтийских зрителей программа работает пока в тестовом режиме, то есть совершенно бесплатно. В Иркутске готовят пряники и печенье из сибирской лиственницы. Рецепт разработали местные ученые, которые извлекли из хвойного дерева биологически активные вещества. Говорят, что эта выпечка повышает иммунитет и нормализует обмен веществ. Но вот как внедорожник превратить в груду металла, хорошо знает в Рязанской области. Гонка по пересеченной местности набрала 100 джипов, как новеньких, так и потрепанных жизнью. Как вездеходы справляются с грязью и болотами, и все ли вернулись с русского ралли? Наш корреспондент Александр Шишко проследил за гонкой. Давайте посмотрим вместе, как это было. Пошли, пацаки! Да, сегодня жестоко все. Обязательные условия сфотографироваться, чтобы одна рука была на машине, и чтобы видно был ее номер, а другая на этой точке. Вон на дереве 306 написано желтым, вот на лежачем бревне. Всего где-то машин 90 у нас, если не ошибаюсь. У нас было 5 классов автомобилей, в зависимости от размера резины, и плюс еще квадроциклы. Но пока несколько болот, как бы особо не тяжелые пока. Надеемся, что впереди будут потяжелее. Хочется немножко по грязи полазить и в настоящее болото залезть. Ну, обыкновенный УАЗик был раньше 452. Поставили дизель на него, стали собирать. Нашли на свалке моторный щит УАЗика и слепили. Изолента родная. Машину не жалко? Жалко.
У нас утонуло 2 машины полностью. Вот. У нас выбыло уже 5 экипажей вот на данный момент. А вот в Челябинске прошел открытый чемпионат по виртуальной игре Warcraft Dota. 15 команд сражались за главный приз – ноутбук и 5 ключей от новой игры Dota 2. Их пока нельзя найти ни в одном магазине, можно только выиграть на соревнования. Отдельные конкурсы провели и для зрителей. Мини-турнир на приставке Sony PlayStation и игру Darts. С 2004-го компания-разработчик потратила на развитие Warcraft более $200 миллионов. Правда, сейчас, чтобы заработать на сражениях в виртуальном мире, таких вложений больше не нужно. Главное – суметь правильно развить свою идею в социальных сетях и популярных магазинах веб-приложений. С теми, кто делает игры за небольшие деньги, в Чехии встретился Михаил Лисецкий. Авторские компьютерные игры, или проще инди. Возникнув как робкое движение протеста против игрового капитализма, нынче это целая индустрия в индустрии с оборотом свыше $10 миллиардов, со своими хитами и кумирами. Теперь не нужно оббивать пороги крупных издателей, чтобы успешно продать собственную игру. Зачем, если есть интернет, соцсети, App Store? Девелоперы могут напрямую обращаться к покупателям, но конкуренция, конечно, очень высока. Основатель чешской игровой студии Jakub Dvorský – разработчик с идеальной инди-биографией. Художник по профессии, он объединился с друзьями, чтобы превращать в игры то, что приходит в голову. Его психоделические квесты «Саморост» и «Саморост 2» снискали популярность среди тонких эстетов. А следующая крупная работа «Машинариум», трогательная история о телескопическом роботе Йозефе, как-то незаметно прокралась на все игровые платформы. Мы выбрали нашим логотипом мухомор, но не ищите в этом каких-то аллюзий. Мухомор – самый необычный и при этом самый яркий гриб в лесу. Вот и мы очень хотим отличаться. Томаш Дворак – домашний композитор всех игр Якуба. Покидать уютную квартиру на пражской окраине ему приходится редко. Все необходимое для инди-творчества у Томаша уже под рукой. Все, что вы слышите в игре, записано прямо здесь, на инструментах из этой комнаты. Я играю на них сам. Очень люблю кларнет за его чистый монофонический звук. В машинариуме много партий, сыгранных на фортепиано. Но мой главный инструмент – это, конечно же, компьютер. С помощью него я импровизирую над записями, нахожу свой авторский стиль. Маленькие, гордые, независимые, но уже не бедные. Продажи машинариума принесли разработчикам свыше $3 миллионов. До финансовых высот Rovio Mobile с их мировым хитом Angry Birds, конечно, далеко, но и аппетиты компании несравнимы. Главная проблема инди-движения в том, что с денежной сытостью многие разработчики утрачивают тягу к экспериментам. Вероятно, боясь именно такого исхода, в своей новой игре «Ботаникула» чехи еще сильнее повышают градус абсурда. На этот раз геймеру предложено управлять группой непоседливых насекомых, мечтающих поскорее слезть с дерева. Больше 10 лет лучших инди чествуют в Сан-Франциско на ежегодном фестивале независимых игр. Признание это внутрицеховое, а потому особенно ценное. Для кого-то награда с буквой «I» – путевка в большую индустрию под теплое крыло студий гигантов. Однако большинство лауреатов ценят свободу превыше всего. Еще 2 года назад к нам регулярно приходили с предложениями о покупке студии, а теперь перестали, потому что поняли, мы не продаемся. Возможность заявляться на работу в любое время, да я не расстанусь с ней ни за какие деньги. Михаил Лисецкий специально для Вести.ру. Анна Курникова взялась за толстяков. Экс-теннисистка стала преподавателем здорового образа жизни, а также звездой интернета. Весь Твиттер уже оценил ее новую работу. Теперь Анна – ведущая развлекательной программы «Самый большой неудачник». Это шоу, которое учит американцев заниматься спортом. Правда, сексуальная блондинка оказалась очень строгим тренером. Участники, пытающиеся худеть, жалуются, что она чрезмерно криклива и требовательна. Один из мужчин даже сказал, что после урока русской наставницы у него стало плохо сердцем. Вот, однако, Анины методы нашли горячую поддержку пользователей мировой сети. Мы тоже рассчитываем на вашу поддержку. Смотрите Вести.ру. А также не забудьте про фильм, который нельзя пропустить. «Наука 2.0» представляет серию «Сверхчеловек». В этот раз речь пойдет о силовом экстриме и о людях, которые гнут руками железо, дробят головой бетон и забивают кулаками гвозди. Как им все это удается, узнаете ровно в полночь на телеканале «Россия-2».